В данном видео мы вам продолжим рассказывать о противоугонной системе зонд и сразу покажем, как она работает на автомобиле. У зонта такая метка. В инструкции по эксплуатации производитель заявляет, что данная метка работает около 4 месяцев. Элемент питания 20-32. Дальность работы от 3 до 15 метров. Ну, естественно, это зависит от зашумленности радиоэфира. Также у данной системы имеется приложение. Здесь есть несколько вкладок. Вот управление, карта, то есть с помощью карты мы можем посмотреть, где находится автомобиль. Состояние системы, баланс, сколько спутников, скорость, температура двигателя, питание и события, которые были при управлении данной системы. То есть снятие с охраны, постановка на охрану, автозапуск. В принципе, простое приложение и удобное в использовании. Также есть приложение для работы на персональном компьютере. Там больше настроек, естественно. Значит, у нас автомобиль на установку приехал RAV4 2018 года с дизельным двигателем, системой свободных рук. Изначально клиент хотел установить надежную противоугонную систему, которая отвечала всем необходимым современным параметрам защиты. Мы работаем со всеми охранными системами, в основном системы Excellent и Автолиз. Но бюджет владельца не позволил нам установить данные системы, поэтому решили подобрать оптимальную противоугонную систему, в которой есть все необходимые функции, как говорится, с минимальным набором функций, но все, что необходимо для надежной защиты автомобиля и комфорта, в этой системе есть. Таким образом, на данный автомобиль установлена система зонд Z700 M-Slave. Также на данный автомобиль установлен электромеханический замок коробки передач, электромеханический замок капота. Сделана функция дистанционного запуска котла. Авторизация по метке и повторная авторизация по рулевым кнопкам. Работает следующим образом. Для постановки на охрану, сейчас я покажу, как это будет выглядеть еще и в приложении. То есть для постановки на охрану достаточно просто штатным образом поставить автомобиль на охрану. Слышали один сигнал. Система стала под охрану. Мы видим пиктограмму «Охрана включена». Сейчас автомобиль находится под охраной. Коробка заблокирована, капот заблокирован, включены все блокировки. Под капотом для реализации блокировок и запирания замков стоит подкапотный радиомодуль зонд. Для того, чтобы снять автомобиль с охраны, достаточно также подойти с меткой. Система видит метку, снимает автомобиль с охраны. Однако для того, чтобы двигаться на автомобиле, надо пройти повторную авторизацию. Сейчас двигатель заводиться не будет, коробка заблокирована, капот заблокирован. Сейчас мы вам покажем на примере коробки. Коробка заблокирована, причем заблокирован селектор под капотом. Пытаемся завести. Все блокировки и подкапотные, и салонные включены. Для того, чтобы
начать движение, проходим авторизацию. Для этого нажимаем рулевые кнопки. Код принят. Теперь можно спокойно переключать коробку, открыть капот и завести двигатель. Все, двигатель запущен. Можно двигаться. При снятии автомобиля с охраны при отсутствии метки зонд, естественно, автомобиль не снимется с охраны. Будут звучать сигналы тревоги. Пойдет звонок на телефон владельца и дополнительные телефоны, которые запрограммированы в данной системе. Автомобиль, естественно, запускаться не будет. Коробка будет заблокирована, капот будет заблокирован. То есть автомобиль будет стоять на охране и подавать звуковые сигналы тревоги. Сейчас мы вам покажем это по-быстрому. Можем поставить сейчас с приложения. Поставили с приложения. Сейчас мы спрячем метку. Метку прячем в железный экран. Теперь открываем. Сейчас попробуем открыть автомобиль без метки. Слышим, звучит сирена. Естественно, коробка, капот заблокирован, двигатель заблокирован. Для снятия системы с охраны надо иметь метку. Пошел звонок. Двери открыты. Тревога. Двери открыты. Система сообщает, что тревога при открытии дверей. Можем снять автомобиль с охраны. Все, теперь мы сняли с охраны. Также проходим авторизацию. И можем двигаться на данном автомобиле. Что хочется сказать. Если вы приобретаете данную систему там, в интернет-магазине, то все-таки мы советуем устанавливать систему у профессиональных установщиков. Охранные функции в полной мере, которые заложены в данную систему, как правило, реализовать невозможно без хорошего знания самой системы и также функционала автомобиля и особенностей каждого автомобиля. Поэтому рекомендуем для установки данной системы все-таки обращаться к профессиональным установщикам. Спасибо за внимание. Всего хорошего.